Всем привет! Вечерний. Мы с ночи гуляем. У нас опять снежок. Уже вроде таяло днем, опять присыпал. Короче, здесь Ессентуков зима никак не может. С курорта Ессентуки зима никак не может выйти. То ли не хочет, то ли не может. Ну, в общем, короче, мы смирились. Пугали нас. МЧС писала, что будет минус 22, аномальный холод. Не знаю, может он впереди. Вроде говорит, еще вот эта неделя будет держаться холод. И потом все. Дело на весну и на лето. А как на меня, так сразу бы на лето. Не, ну кто-то и весну любит. Опять же, весна тоже бывает хорошая. И посадки всякие тоже огородные весной. А летом уже урожай. Да, Ночь? Ночь. Давай. Все? Только пописала? Какать не будешь? Вот и вся гульня, видите? Стали на обратный путь. Идем, идем. Меня еще Груня ждет. Идем. Ночь. Не зависай там. И еще шкотики. Кормежка вечерняя. Сегодня клиника из Георгиевска прислала, что надо еще какой-то препарат подавать там. Ему накануне до приезда, короче, дней за 3-5 до приезда он должен выпить определенное лекарство. И запись у нас на 2, а его надо вести голодным. Бедный кот будет, короче, голодать полдня. Ну ничего, даже не полдня, пока мы выедем. Час-полтора такая дорога, может быть, еще и больше. Не, ну не 2, час-полтора, наверное, да. Это при хорошем раскладе час. А вот при такой снежной дороге, то может быть и больше. Вот, и потом... Потом этот прием тоже они это называют прям операцией, потому что будет делаться под наркозом, будет браться фрагмент вот этого там тела отростков этих наростов, не знаю, что там они обнаружат, вот, и потом назад ехать нам еще. Так что дорога, да, это я, считайте, полдня не буду на работе. Надо будет отпрашиваться, конечно. Я думала, за пару часов управимся. Нет, конечно, не управимся. Так, пошли, что зависло? Что-то она зависать стала. Ночь, что такое? Не пугай меня, пожалуйста. Вот такие у нас дела с Гудвиным. Ну, а с Жоркой просила, кстати, ну, видно, запарились они там в клинике, надо им напомнить. Просила Жоржеточка сделать видео, как она там. Да и с котиком, в принципе, можно, да? Видно, замотались сотрудники. Заходи, заходи, бегом, мне еще Груню гулять. Чтобы меня выгулял, желательно. Не на морозе. Но это не Груня. Это не собака, ребята, это пылесос, понимаете? Танковый пылесос. Пока я гуляла с ночи, она уже всосала, втянула в себя весь ужин ночки. Ну вот я не знаю, что она. Сколько, наверное, она может втянуть. Наверное, ведро поставь, она ведро втянет в себя. Ну, пылесос просто. Не успела даже глаз заморгнуть. Еще не подумала, что он втянет тут же. Думаю, сейчас придет с ночи, с прогулки ночкой и покушает. Ага, покушала. Теперь Груня будет голодная. Вернее, она не голодная. Она уже будет без ужина. Не буду я ей давать ее порцию. Теперь надо ночью кормить. Ой, это вообще втягивает все. Где что плохо лежит. Кто-то что-то не доел. У кошек тоже раз и втянула. Идем, пылесос. Так, идем каштанчика кормить. Если он сейчас, конечно, выйдет. То в этот холод что-то не очень. Выходит, я ему бросаю еду, оставляю. То лапки, то колбаску. В общем, то корм, что есть, то и кидаю. Каштанчик! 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 О, киса бабушкина вышла. Каштанчика зови, кисюнь. Ну, сейчас тебя придется кормить. Только сейчас я включусь, руки заняты. Сегодня, ребят, один рыжий. А, вот прибежал какой-то чужой котик. На, кс-кс-кс-кс-кс. На, кисунь, на. Кисунь. А мы рыжего кормим печеночной колбаской сегодня. Он прям с удовольствием. Ребята, он простыл. Он это не хрипит, не гудит, но он чихает. Он простуженный. Давай, зайка, кушай, кушай. Ой, господи. Бежал тут котик, убежал. Рыжончик, кушай, зайка. Пожалуйста, кушай и не болей, хорошо? Зай, ну видишь, что делается? Давай, доедай. Доел еще. Видишь, что делается? Никто у нас никого не забирает, не освобождаются места в клинике. Мотьку никто не хочет брать.
Сейчас еще тебя туда заселим. Тут труба мы вообще не соберем ни на что. А мне же еще вот эту братву кормить. Да? Вот эту братву, которая втягивает пылесосом все. А зимой вообще не кушает много. Давай, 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 давай. Смотри. Вот, Рыжунь. Рыжунь, давай. На, вкусненький, на. На, вот кушай. Замерз, бедный, у него вот так лапки. Он прям аккуратно по снегу так шел. Не хотел спускаться. Ты мой зайка. Сейчас кусочек упадет. Будешь. Сейчас в край уже вниз один упал. К краю его подкатил. И он упал. Так, где тут котик? Хоть сушки ему насыпать. Я сушки взяла. Говорю, подожди, терпите только. Я понимаю, что на снегу стоять, конечно, не кайф. Грунчик, на тебе колбаску. Грунь, Грунь. На колбаску, на. За хорошее поведение. Умничка. Он же хрипит уже. Он же хрюкает, да? Кто хрюкает? На. На колбаску кушай. Дай, зайка. Все, давай, я пойду насыплю сушки. Так. Вдалеке насыплю сушки тем, кто не пришел. А этот делся. Говорю, подожди, не ходи, не ходи. Кисун, ты где? Бежал где-то. Сушки насыпать же хотела. Ладно, говорю, идем. Надо... Ой, руки грязные. Ты снимать начинаешь, вернее, давать кормить, и там руки грязные. А съемку надо вести, да, Груня? Так, сейчас. Вот пальто очень хорошо. Так, все, идем, зайка. Насыпала сушки, и серенькая появилась. Кушай, кушай, зайка. Рыжая, нет, рыжая. В термобудке, наверное, как тетя говорила. Рыжий идет, не доел. Рыжий, ты сейчас будешь отбирать хлеб у киски, да? Стой, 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 стой. Не беги туда, не беги. Стой, тебе сейчас дам. На, иди сюда. Кс-кс-кс-кс. На, рыжий, иди сюда. Иди сюда, на. Иди сюда. Вот ты какой не наелся. Все, кушай. Все, ты уже насытился. Ну все, ешь. Сегодня у тебя и 2 блюда. Не накушался, значит, хотя уже там вроде не сильно ел. Ну все. Ну, пришел, того покормили. Все, Грончик, идем. Гроньки лапки замерзли, да? Собака, видно, на морозе у них сидит. Это кошмар на цепи. Это ужас. Фу. Все, Гронь, пошли. Гронь. Теперь быстро. Тоже руки позамерзали. Где-то тот котик, конечно, забежал. Он еще, наверное, не привык. Породистый кот, между прочим, какой-то. И на улице, представляете? Это вообще, конечно. Ну что ж, мозги не вставишь людям. Так их воспитали. Все, ребята. Говорю, ну зачем ты меня опять обкручиваешь? А, еще что, ребят, забыла сказать по поводу этих наших оплат. Ну, там я написала вам об этом пост в сообществе. Прочтете как мини-отчет, то, что оплачено. И теперь, ребят, насобиралась сумма. Я, в общем, решила закрыть из тех денег, что есть, закрыть долг по Жоржете. Потому что следующая сумма будет же все равно продолжаться, пока они там с Гудвином сидят в клинике, то это мы закрываем долги, а там же новая сумма нарастает. И это будет потом еще страшнее. Поэтому я оплатила сейчас эти 35 тысяч на передержки. У нас будем накапливать, что делать. 5 тысяч мне уже переслали наши заграничные подписчики. Вот, а остальную сумму надо собирать, ребят. Это какой-то прям такой момент во всем этом деле. Вот пристройство сложно идет. Очень прям. Особенно сейчас зимой вообще никак. А сбор прям болезненно. Вот на начальном этапе, когда ситуация только какая-то такая пиковая, сразу реагируют очень хорошо люди. И прям помощь идет. Ну, не сразу, конечно, накапливается. Иногда приходится мне кредиткой расплатиться, чтобы потом ее закрыть уже, когда поступления идут. Вот. Но в основном я стараюсь дождаться этого поступления. Ну вот сейчас решила закрыть уже долг по Жоржете. И дальше у нас
на 28 передержка и 8 тысяч на 4 марта надо. Ой, такая сумма, слушайте, операция, конечно, дорогое удовольствие. Но что делать, еще зовут такси. Пошли, Грунь. Поэтому приходится выкручиваться, ребят. Как этот, как уж на сковородке, говорят, да? Так, Грунь, аккуратно. Сейчас не тяни меня через дорогу. Идем. Аккуратненько переходи. Молодец, молодец. Идем. Все, умничка. Молодечек. Все, рука замерзла, ребят. Всем пока. Грунь, помаши хвостом. Ребятки, ну и привет вам от нашей Моти, от Матильды. Матюшка уже восстанавливается. Шерстка у нее зарастает в тех местах, где отсутствовать надумала. Мотька хорошо себя ведет. Ребенок славный. Я не знаю, ребят, чем вам она нам не нравится. Чего вы ее не забираете? Ну что же она у меня тут состариться должна? Вырасти она уже точно не вырастет. Кило 800, напоминаю. Вот такого счастья. Может быть, мало кому-то? Ну вот, кормите тогда сколько надо.